Ветер перемен. Дует ветер с востока, поднимая песок. Желтый воин жестоко бьет, да прямо в висок. От Читы до Урала все в огне и в крови. Вот России не стало, дальше в рабстве живи. Кто-то молится Богу, кто-то бьет себя в грудь, кто-то кличет подмогу, кто-то пьет что-нибудь. Но никто не поможет, добрый Бог не спасет. Лишь сомнения гложут, да тревога растет. Может, это расплата за лихие деньки, за чужие утраты, за чужие стихи. Что украдено было, доведется вернуть. Жить придется уныло, уж нельзя обмануть. Что ж осталось, робяты? Чем же душу согреть? Обложить весь мир матом, аль от водки сгореть? Не раскаяться жарко, не сгореть от стыда, сдохнуть тихо, бездарно и уйти в никуда. Может, дети и внуки, убежав от беды, взявши головы в руки, взявши в руки труды, не напрасны ль надежды, не пусты ли слова? Так ведь было и прежде, да сгорели дрова.